Всем привет, с вами Сюзанна, и сегодня мы будем раскрашивать вот такой вот рисунок всего лишь тремя цветами. И для данного дела я выбрала именно маркеры. Давайте для начала покажу рисунок поближе. Если вы знаете, что это за персонаж и из какой он игры, напишите в комментариях. Но правда, она мне показалась такой прикольной, поэтому я не могла ее не нарисовать. И как раз таки нам довольно-таки хорошо подходят вот эти вот три оттеночка. Чтобы точно понять, как же они выглядят на бумаге, давайте просто сделаем выкраски. Эти три цвета достаточно нежные, и если даже сделать несколько слоев, то темнее ну ни за что не получится. Поэтому для того, чтобы рисунок в итоге не был плоским, я еще буду использовать карандаши. Я постаралась отобрать максимально одинаковые оттенки, также три карандашика, смотрите, вот так вот они выглядят по сводчам. Я думаю, оттенки на 99% похожи, поэтому будем работать еще и с ними. Ну что ж, эту палитру оставляем здесь, в принципе, карандаши, маркеры наготове, и мы с вами можем начинать. Правда, ребят, не знаю, насколько красиво у нас в итоге получится, но я буду стараться, чтобы это все смотрелось, ну, не супер плоско и не супер как-то однообразно, хоть у нас есть всего лишь три цвета, но в принципе они достаточно разные, и можно что-нибудь такое интересненькое все-таки сварганить. Да и сам персонаж у нас такой яркий, пусть он состоит практически из одного основного цвета, но все же она такая милая и мне прям очень нравится. Не знаю, что я буду делать с фоном, вот для меня фоны это самая главная проблема, как и рисование рук. Руки рисовать просто сложно, а вот над фоном нужно какой-то, ну, проявлять креатив, которого у меня не так много. Поэтому создание фонов занимает у меня достаточно много времени, вот, и в итоге у меня не всегда получается так, как я бы этого хотела. Так, ладно, что хочу отметить. Как вы видите, сначала я ее раскрашиваю полностью только маркерами. Карандаши я не использую. Посмотрим, что у меня получится с использованием только маркеров, и тогда уже будем добавлять карандаши и посмотрим, как результат с этого момента все-таки изменится. Нужно было вообще брать карандаши, либо они нам мне не помогут, поэтому это все мы будем проверять. Знаете, вот когда используешь маркеры, то одним цветом, особенно светлым оттенком, довольно сложно сделать какой-то объем, какие-то тени. То есть ты делаешь первый слой, он у тебя подсыхает. Хочешь, например, таким же маркером сделать чуть-чуть там темнее где-то. Вот ты рисуешь, но оно все равно через секунд 10 подсыхает и становится абсолютно одинаковым. Поэтому даже сейчас я думаю, что карандаши нам очень даже помогут в этой работе. И прежде чем мы продолжим, хочу показать вам, какую милую розовую корейскую газировку я сегодня купила. Она у нас со вкусом клубники с вершками и подходит под розовую тематику этого видоса. Давайте немного отвлечемся и откроем ее. Возьмем прозрачную кружку, чтобы наверняка было видно цвет. И наливаем. О, это выглядит как газированное молоко с небольшим оттенком розового. И знаете, что хочу сказать? Это не только по сути вкусно, но и по вкусу вкусно. Определенно лайк. Ну а мы с вами продолжаем, берем карандашики и начинаем уже раскрашивать ими. Потому что с использованием только маркеров картинка, рисунок кажется ну таким себе, да, согласитесь, он какой-то совершенно недоделанный. Плюс к тому я не стала рисковать и полностью зарисовывать ей тело, точно такое же, как одежда и волосы. Оно бы просто слилось в единую темно-розовую субстанцию и было бы совершенно некрасиво. Вот как мне потом было бы его высветлить? Да никак. Поэтому все это дело я аккуратненько подкрашиваю карандашами, потом пальцами чуть-чуть подтушевываю, чтобы не было, ну знаете, таких вот штрихов, что ли, видно. Ну, короче, делаю все это более однородным. Просто если ты сильнее давишь на карандаш, то, естественно, он становится более темнее и такой прям насыщенный, плотный слой наносится на бумагу. В некоторых местах, где я хочу сделать темнее, я, конечно же, буду давить, но здесь нет.
Так, давайте немного подкрасим ей глаза и другие детальки. Здесь уже давим очень хорошо, чтобы сделать данные элементы немножечко темнее и более объемней. Вот смотрите, от маркеров не зависит, как ты на них давишь, либо сильно, либо слабо. Все равно оттенок будет один единственный. Но вот карандаши нет, с помощью них можно сделать несколько оттенков от самого светлого до самого темного, насколько это возможно. Поэтому, ребят, я на 100% считаю, что если, например, у тебя не хватает каких-то оттенков маркеров, там маленький набор из 24 или даже из 36 цветов, там все равно не так много нужных оттенков, которые понадобились бы в раскрасе рисунка, поэтому на 100% можно использовать карандаши. Видно, как они добавляют сочности, яркости и, наверное, детализации любому произведению. И, ребят, пришло то самое время к созданию фона. Я сначала думала полностью залить его каким-то одним цветом. Скорее всего, это был бы зеленый, но я потом резко передумала, и мне показалось, что это будет слишком странно, потому что и сам персонаж очень яркий, да и этот зеленый тоже не из светленьких. По крайней мере, сюда бы он точно не вписался, поэтому сделали вот как-то так. И на самом деле в итоге этот вариант мне даже очень нравится. Пожалуйста, напишите в комментариях, как вы думаете, лучше было бы полностью зеленым, но с салатовым, либо же вот как я сделала сейчас. Конечно, не супер оригинально, но все-таки миленько. И да, мы чуть не забыли, давайте еще используем белую гелевую ручку, но я думаю, это просто белый цвет, такой же, как и сам листок, и это, ну, допустимо, наверное. Короче, мы без белой гелевой ручки никуда. Давайте сделаем ей бликов, чтобы рисунок смотрелся еще более объемным, потому что блики это достаточно нужная и важная вещь. Правда, главное особо не переборщить, но я думаю, в этом случае переборщить невозможно, потому что в оригинале на ней этих белых отблесков очень много. Я стараюсь делать это более аккуратненько, чтобы не вылазить за контуры. Ну вот, в принципе, и готово. Рисунок, раскрашенный 3 цветами, у нас завершен. Как всегда, показываю чуточку поближе, чтобы вы смогли уже все тщательно рассмотреть. Вот, ребят, лично мне очень даже нравится. На самом деле, изначально я не ожидала столь, милого такого, наверное, нежного результата, поэтому вот я ставлю 10. По крайней мере, с использованием всего лишь 3 цветов. Ну а вы, пожалуйста, напишите в комментариях свое мнение, как вам вот такой результат, нравится или нет. Ну а на этом было все. Всем огромное спасибо за просмотр, а мы с вами встретимся уже очень скоро в следующем видео. И всем пока-пока!